Здравствуйте, уважаемые пациенты! Вас приветствует клиника «Московский доктор». Сегодня мы поговорим об аллергии на ветер. Как часто ее называют, аллергия на ветер, то есть когда человек выходит на улицу и наблюдается ветреная погода, вследствие воздействия ветра на кожу отмечается покраснение открытых участков поверхности кожи. Это руки, лицо, также шея, те участки, которые не защищены одеждой. На них может отмечаться покраснение, гиперемия, сухость, треск, ломкость кожи, появляются трещины. Трещины могут кровоточить. Соответственно, пациент обращается к врачу-аллергологу, считая, что у него аллергия на ветер. Дело в том, что перечень заболеваний, в основе которых лежат подобные симптомы, достаточно большой. И наиболее частым диагнозом в таком случае является атопический дерматит. Считать, что такое заболевание, как атопический дерматит, аллергия на ветер, можно только условно. Дело в том, что при низких температурах, как известно, сосуды кожи сужаются и кровоток в них замедляется. Вот в этих участках кожи отмечается недостаточное питание кожных покровов. Атопический дерматит характеризуется тем, что общими, так сказать, признаками атопии это высоким иммуноглобулином Е, эозинофилией. Прослеживается это заболевание в нескольких поколениях. И симптоматика, вот указанная выше, как раз характерна для данного вида аллергической реакции, точнее для данного вида заболеваний. Но диагноз все-таки здесь атопический дерматит и атопия как феномен. Что необходимо делать в таком случае? Ну, во-первых, открытые участки кожных покровов необходимо защитить, потому что развитие подобного дерматита в стадии обострения достаточно неприятно для человека, и отсутствие защиты может усугубить состояние. Обязательно необходимо обратиться к врачу-аллергологу или врачу-дерматологу, который назначит обследование. Оно будет включать в себя обязательно сдачу иммуноглобулина Е, уровень которого, если будет повышен, то предположение, что это атопический процесс, будет уже более вероятно. Лечение в таком случае предполагает назначение антигистаминных средств, препаратов кальция, это хлористый кальций, глюконат кальция, и иногда препаратов гормонального ряда. Кроме внутривенных инфузий и внутримышечных инъекций, обязательно назначается местное лечение в виде мазей, кремов. В процессе лечения обострения атопического дерматита обязательно рекомендуется избегать холодного температур, воздействия холодных температур окружающей среды, воздействия ветра на эти участки кожи. Атопический процесс является генерализованным и затрагивает весь организм. И полагать, что аллергия, как обычно говорят пациенты, аллергия на ветер выражается в основном поражении рук или лица, это неправильно. Поражаются все кожные покровы, просто наиболее ярко проявляет собой в данном случае заболевание только на открытых участках тела.
Дорогие пациенты, желаем вам крепкого здоровья, не болейте. В любом случае, при каких-либо проблемах необходимо обращаться к врачам. Мы со своей стороны всегда готовы прийти вам на помощь. Ждем вас в нашей клинике «Московский доктор».